următoarea rublică. Îmi suflec imaginar mânicele și schițez un zâmbet diabolic din ăsta. Pentru că urmează să provoc pe cineva. Cineva care nu e departe nici de muzică, nici de lumina reflectoarelor și nici de public. Este destul de excentric prin aparițiile sale stilate și prin întrebările incomode adresate vedetelor naționale și internaționale. A venit acasă producătorul și prezentatorul TV Artem Driga. Артем, врей провокари? Салют, да, экзакт. Я врел, потому что я обычно говорю на русском языке, я из севера Молдовы, если будет интересно, расскажу, почему я... Да-да-да. Ну, что улимба румына, таре бине, таре круто. Да, ты говоришь очень хорошо, и акцент он себя симте. Да, я грешели, я не знаю, как складывать слова. Я понимаю... Тари, deci круто. Înțelegi bine. Да, ну, говорю, потому что есть проблемы, я могу рассказать, почему da, chiar te rog să ne zici, de ce? Știu limba română. Hai să vedem, de ce nu știe Artem Driga limba română? Deși eu o știe, o vorbește foarte frumos și, cu accent, și fără accent. Asta e glumă. Ok. Я вырос на севере Молдовы. Папа știe limba română tare clasă. У меня будет tare clasă, если он целый день. В семье не говорили. Așa. В школу ходил, говорил... Школа де лимба? Лимба русы. Аша. Дар я инвация лимба румын, нота опт, бакалавриат опт, нота опт. Ой, сам как грамматика лимби румыни уж ты. Есть один пункт... Аша. Он не всем до экспламаре, да? Да, я хорошо запоминаю текст. Я мог стать вот так. Чини урка яуламини, григорашку паларию. Прочитать и запомнить. И она говорит, о, ты ешь классный румын. Там, или ту... А я такой, ну, обманули ее. И так всю жизнь. Я выходил на улицу играться с коллегами, с друзьями. Они из румынской школы. Они говорили на русском со мной. Я не понимал. Вот так я рос. Учился в Украине потом. Пришел, стал работать здесь. И все проекты русскоговорящие. И весь коллектив, который на румынском, говорил на русском. Хотя я не просил никогда. Аста и проблема мя. Аста и позор умел. Как говорит Емельян Крецу. Я признаю, что позор в 30 лет мне жить в Молдове, не знать язык. Вот я учился 4 года в Черновце, Украина. Выучил... Я могу разговаривать украинскую мову профессийно. Да, декан сказал... Полгода не выучишь, ларе ведере. Ламунсянь, фисанатос и так далее. Вот так это было. Я Măi, выучил. Foarte, dar vreau să spun că vorbești cel puțin fără accent și eu sunt sigură că dacă ai luat 8-a limba română, înseamnă că gramatica o cunoști, dar asta este foarte important. Gramatica, da. Clar. Este dar atunci o provocare să vorbești, deja te-am provocat să vorbești limba română. E o provocare. Însă, noi știm că tu ești unul dintre cei mai stilați prezentatori TV. Ne asumăm cele spuse pentru că știm din cunoștință de cauză și te provocăm să alegi din această cutie niște haine și să ne creezi un outfit. Deci sunt mai multe lucruri aici. Creează un outfit pe care o persoană ar putea să-l folosească, deci outfit universal, să se ducă și la birou și la o întâlnire romantică și la un cocktail. Uite, ai trei evenimente, un singur outfit. Pentru că, uite, văd și ce de acasă cât de stilat ești tu prin atitudine și prin prezența ta și prin haine. Eu îți propun să deschidem, sau hai deschide tu, că tu ești persoana care urmează să fie provocată. Avem de toate, și încălțăminte avem, și haine avem. Nu știu, go on, fă ce vrei, poți să răscolești cum vrei, te uiți ce-ți place. На себя. Ну, сам... уйти, avem și aici un numeraj. Și ca să vadă ce de acasă, cum reușești tu să le faci? Eu nu stilist. Dar de unde te inspiri? Asta e compliment atunci? Pentru mine, dar... Dar de unde te inspiri atunci când îți creezi hainele? Eu am bani. Ok. Eu nu bogat, dar da, eu am bani. Pentru mine. Cumpăr ceva... Da, când te duci la shopping, dacă te duci la shopping, cineva te ajută? Da. Ah, ok. Gata, deci te ajută cineva. Trei, da? Sau nu, un singur outfit pentru trei bărbați sau fete? Bărbat. Am zis să nu mergem la doamne, să mergem la bărbați. Ce? Hai. Îți dau liberul arbitru așa, hai, să răscolești tot, să vezi. Vrei mai romantic? Yeah. No, yes, limba engleză. Кстати, я буду учить румынский язык с января 3 раза в неделю, потому что я понял, что 31 год, 31 ань. Și să nu știi... Asta e tare rușine. И я должен знать румынский язык. Браво. Я не боюсь Respect, признаться. Succes și, hai, jumătate de an, dar peste un an, tot cam în perioada asta te așteptăm acasă să facem un examen de gramatică și de limba română.
Bun, între timp, cât tu, eu am să mă pun așa în partea asta să vadă și cei de acasă. Da, ca outfit romantic. Nu știu, tu decizi de care. Hai. Eu ți-am zis unde. Tu poți să faci și celelalte, în care te inspiră. Jackie David neprostit. A, deci tu la el te-ai gândit când asta când e stiluța noastră, asta e showbiz moldovenesc? Da, da, da. Suntem în Republica Moldova, e un showbiz moldovenesc, nu avem cum altfel. Dar vreau să te întreb, apropo, de faptul că atunci când tu ziceai te duci la magazin, tu ai măcar vreun lucru negru în garderoba ta? Lucru negru? Da, de culoare neagră. Da, asta e... Ia că Viola a murit. Da, потому что... Numai nu zi lejerie intimă. Все должны быть цвета, телевидение требует как и классического. Exact. Outfit casual. Так, asta e образ романтик. Asta e романтик, da, așa. Da. Bun, așa. Dacă ai bani, cumpăr și iar. Deci dacă ai bani, nu, eu cred că cei de acasă, dacă au bani, pot să te închirieze pe tine în calitate de stilist personal, o să aibă și o onoare să fie Artem Driga. Tu ai tare multe cămăși acasă, așa-i? Da. Câte ai? 86 ai. Am. 86? Da. Tu le porți pe toate? Da. Ok, hai să calculăm. Dacă anul are 365 de zile, asta ar însemna că tu odată la 3 luni îți schimbi cămașa? Это для работы. Это для лукру. Я снимаю каждый день по 4 интервью за час. Это получается, раз снял, два снял, три, вот 4 ушли. Вот это, так это работает. Аша. И поэтому много. Это покупал, я как копил за 10 лет. Половина нужно уже, грубо говоря, продать, отдать, потому что я не влезаю, так как люблю поесть, оно и видно. Да, что тебе платят? Да, бачишь кадоры, апропо, камышли, сау, де обичейли, дучи на тургурле, да? Ну, звезды, не звезды, телеведущие, но скидки, редучери, астай, пентру мини, пентру тоц. Аша. Bun, am înțeles. Dar, apropo, ai zis că îți place să mănânci bunișor. Ce îți place să Oi, mănânci? Eu, кстати, pozor că nu говорю на румынском, но я обожаю мамалига. Dar zi-mi cuvântul мамалига în român. Мамалига. Мамалига. Hai zile în român. Мамалига, карне. Карне де порк. Așa. О, стой. Îți faci singur mâncare? Плачинте. Да, плачинте. Обожаю. Я молдаван внутри, как бы, это прям с крови. Но так как действительно сформировала таки меня, и это я понимаю в 30 лет, что вот нужно что-то менять, и я меняю. Потому что я знаю украинский, русский, английский, французский. Дарлимба румыны, я уж ты удар, ну, ворбеск, тари, коррект, тари, бине. Мэй, так аж ворби, я у лимба руса, аж аку ворбеш ту лимба румына, крыдима к нему интелледжа, я тут нам вацат лимба руса, дим покате. Вот сделаю два образа, это винла магазин. Хай, кэти ажут, Оцін. Хайдеть. Да. Можна так повісити, щоб не було. Hai că încerc eu să le pun. Da, tu mulțumesc. Iei pe cel de-al următorul, dacă... ca să putem să ne mișcăm mai repede cu provocările, pentru că am înțeles că este deja o provocare pentru tine să vorbești limba română. Așa. Deci, asta-i... Of, Doamne! Ca gând mai babușcă, oleu! De ce oleu? E greu? Tu da. Cât timp îți ia să faci un outfit de dimineață? Sau ești o persoană care îl face cu o seară înainte? Меня учили родители, с вечера должно быть все чистое, стиранное, ну, поглаженное, и либо обувь тоже чистая. Утром, как получится. Ешь у персона педанта? Педанта, дико, форте атента на детали? Аша, у меня все чисто в квартире, я ложусь, если я вижу, что полотенце где-то никак, у меня уляк... Бзик, да? Бзик, да. И я должен встать и поправить. Сейчас, как я исправил это? Я не мыл посуду несколько времени. И как-то понял, что как бы, ну, тот нормал. Окей, типа, астай, не такая большая проблема. Девиаться, че фачен, казва, я так импрессия. Поставил, в магазин можно выйти, вот. Просто, аша, в магазин. Просто тут выбор небольшой, а как бы, честно, все ходят дома в магазин, что есть. Но аша, если, то, если город, и хотите выпендриться. Măi, eu m-au așteptat așa un pic mai excentrică, cel puțin prima outfit mai romantic, chiar e romantic, cum ai zis și tu, așa, băi, ok, cu mințel. Мы живем в Молдове. Все самое яркое вызывающее, это всегда некий взгляд. Эй, уйди. Апропо, когда я ищет вродата экстравагант ин каса, ай привит, сау, ай фост атент на привирле, кари тебе дал дин спате? Да. Так. Шикаре реакция та?
Мне все равно. Я давно работаю на телевидении, я прихожу, и всегда, я либо нравлюсь, либо не нравлюсь. И как бы я всегда как лошадь, у меня вот так все. Uh-huh. Есть люди, которым не нравится, но я понимаю людей, что они привыкли так, они видят так, как бы. Это их мнение, это их жизнь. Окей, eu recunosc dальше. Că tu nu ești asta un simplu meu, prezentator, ești un tipaj, ești un personaj însăși prin prezența ta și asta este bine. Vreau să ne comentezi repejor pentru că trecem la următoarea provocare. Pentru romantic, на встречу для любимой легче раздеться. Комфортно полностью. Что выйти в магазин, все просто. Простые штаны, батник, выйти перед кем выпендриваться. Главное, здоровье и деньги. И юбиря. Здоровье, деньги и юбиря. Вон, știu că ai făcut și școală muzicală. Așa, ne legăm un pic cu iubirea. Și erai foarte bun la vioară. Este adevărat? Da. Noi te provocăm să ne aducem aminte un pic de copilărie. Și aici două viori. Nu știu, eu, tu te pricepi un pic mai bine la ele. Так, я 12 ani, nu cântă. Ce ții minte atunci legat de acest instrument? Я 12 лет, ну, в траве сидел, кузине, asta e маленькая, но я сыграю. Asta este mică, asta avem a mai mare. Ai nevoie de una mai mare? Большую, mare. Hai. 12 лет не играл я. Bun, o punem aici. Hai să vedem cum deschizi. Așa. Mamica mea spune, Doamne, tu ești bolnav. De ce? Că ți-ai aduce aminte de tinerețe, de copilărie? Asta provocări pentru toți. Ok. Limba română, outfit, eu nu stilist, vioară. Ce urmează, vedem. Hai, ce ți-aduce aminte? Vioara a murit. Eu știu. Hai să reînviem, hai să resuscităm. Eu am impresia că tu oricum poți să... Câți ani ai? Я пошел, потому что мне сказали, у тебя длинные пальцы. Așa. Я такой, о, мама такая, о, и мы такие, окей. Я должен был учиться 7 лет, учился 6, мне говорили, ты ж гений. Музыка пентру тини, дути ла консерватория. Я сказал маме, мама, там денег нет. Я ну врел, он в переход, жуакаешь. Да, де чем ты взял пиан? De ce vioară? Сказали, что у меня пальцы тари. Păi da, și la pian, pianiștii tot au pictorii, au... Trebuie bani. Familia scromnă. Așa, o familie săracă și au pus toată... Nu săracă, și... Modestă. Modestă, ok, bine, o familie modestă. Atâta появились деньги уже на outfit, все, на борт. Bun, hai să vedem. Nu e acordată. Это все, что я вспомню, потому что 12 лет не играю. Чем ani. Сложная скрипка? Пиано ми, аста и ми. Дар палец выше, ниже, бемоль, диез, все, гадо. Стой-ка, мы пердут, ты мы пердут день старт ку нотеле. Бун, ты până la urmă ai renunțat la vioară, de ce? Почему учился? De ce ai renunțat? Бросил, потому что хотел в телевидение. У меня было много идей, проектов, и я видел. Я учился в Украине, думал там остаться. Потом понял, что там все придумано. Молдова Мик, Мари, возможности. Да, это смешно звучит. Я такой думал, нужно сюда идти. И все получилось. Bun, dar puteai să le combini, să faci televiziune și în continuare poți să faci televiziune, limba română și cursuri de limba română și vioară. Eu учу румынский, но я всегда за то, что если человек родился в румыноговорящей семье, он должен вести проекты. Потому что это всегда звучит коряво, не точно, не, ну как бы неорганично. Вот есть некоторые ведущие в политике, или, но оно видно, что она корява, и это как-то вот так. Каждый должен заниматься этим. То есть здесь, где Украина, с интеллекта еще персона, которая калатурище молд. Да. Unde călătorești cel mai des? Путешествовать? Звучит Дубай, это звучит по-богатому. Да, и здесь мы это время опуленца. Да, но если ты бронируешь заранее, то это все выходит отлично. Это всем кажется, о, он в Дубае. Билет то же самое, что в Египет полетит. Я рог регия, потому что я ожидал этот ответ. Рог регия, чтобы дать какие-то имиджи с тебя из Дубая. И чтобы тебя спросить, что ты дома. Астай понты, да. Это тот случай, когда я второй раз полетел. Не, ну показать, что я был в Дубае, не просто уйти, ел классный, крутой, амбань,
Dania, dar unde ești tu? Asta e nu pentru dar mine. Dar cu cine și la cine te duci în Dubai? Первый раз была с компанией, второй раз была пару человек были. Парни, девушки. Așa, deci cu asta prieteni, e nu iubirea da? Mea. Iubirea mea nu e такая богатая. Da, iubirea ta este. Ну так, 50 на 50. А, încă ești pentru în suflet, pentru sănătate, говорят врачи, да. Bun, dar stai că am văzut și un outfit tare drăguț al tău, o pereche de boxer de plajă cu rățuște. А, да, про плавки, да? Да-да-да. Ну, с уточками, ну, куда? В мусульманскую страну. Да какие-то рацушки сутакол? Я стою, стою. Я не считал. Главное, там посередине есть одна. Вот это я точно знаю. Как уточка на румынском? Рацушка. Рацушка. Вот рацушка есть там, где нужно. А в остальном? А поехать в мусульманскую страну, взять такие плавки с рацушкой. Аша. Все. Кум тебя привит? Кум тебя привит? Да кум тебя привит, ламени? Ну, нормально. Там много было девушек, которые искали богатых мужчин. А я просто за свои деньги на 50-м этаже в бассейне купался, снимал сторис. Скузу-мы, ты ров, румас, Софи, лай даже 50 интрум базин персонал, и с... Поэтому сторис. А стоит мемория, да? Память. Аша, да, о мемория, да, о аминтире. Стоит понты, уйти. И сейчас я, как сейчас, скоро тоже полечу. Но я планировал на полгода вперед. Тут Дубай. Тут в Дубай. Просто и... Опуленцы, да. Хай сарытам бине, сарытам дорого-богато, как мы здесь тумаем время. Там все есть. Там классно. Море, песок, богатые люди. Я вам интересно, рацушли тали, как тебе плак и жукарии, или Микки Маус, ай фел де... Жукарии? Жукарии, да. Я не знаю. Ай Микки Маус, татуажи, я и чья татуажи. Да, да, да. Аста и фетиш мел. Ай фетиш. Гада, фетиш... Мама говорит, что я больной. Ну как больной? Я ее расстраиваю этим. Она говорит, что зачем? У меня на ноге там есть, на руках есть. Я могу раздеться, но как говорит Диана Ротару, бесплатно не делаем. Аша, интересно. Мы да, как ты уйти ту латине, ла 70 лет, ко чести татуаже копилорасе? Мама меня каждый день говорит. Я о том, что тело наше, как оно пришло, так оно и ушло. Жизнь тяжелая, гря. Аша, мои пыльник тюнку вандерованы. Да, да, сейчас будем учить. И я отношусь к телу тому, что вот нужно, вот захотел, сделал. Поначалу были какие-то символы, вот надписи, без тебя нет меня. А потом понимаю, что это тело, это холод. Шучей процессить. Да, и нужно проще относиться к телу, потому что мы приходим с телом и уходим. Понятно, может, и религия запрещает где-то. Ну, нужно просто относиться. Да, или ауру легатуры, потому что мод нормал татуажи, ауру легатуры fie sau simbolistică sentimentală sau legată de un loc care e la tine. Там, ну и логика. Ну и логика. Понравился, сделал. Как бы, жизнь должна быть такой, потому что в жизни главное что? Здоровье, здоровье близких, деньги, реализация себя. Ну, есть юбиря, нету. Копите деньги, купим. Вот аста и креда, мио креда. Ну, и așa, în care tu crezi. Am văzut că porți un ceas, așa, sport, bănuiesc că te ajută, pentru că și pe rețelele sociale am văzut că ai un mod sănătos de viață. Lucru pe care te provocăm acum. Să urci pe bicicleta noastră. Dar nu întâmplător, așa, pur și simplu să urci. Hai, urcă pe bicicletă. Și provocarea e cumva legată iarăși de limba... Hai că te ajut eu. Perfect. E legată și de limba română. De fiecare dată, știi care e drept și stâng în română? Я знаю много плохих слов. Nu, stai un pic. Care e piciorul drept și care e piciorul stâng? Drept știi ce e în rusă? Drept, pravă. Așa, și stâng? Da. Я как бы выгляжу неумным, но я немножко оляка знаю. Tot ok. De fiecare dată când ai să ridici piciorul drept sus pentru a pedala, vreau să-mi spui un cuvânt frumos în limba română, un cuvânt care îți place, care e muzical pentru tine în limba română. Ok. Ok. Da? Hai să vedem. De fiecare dată, deci asta înseamnă că trebuie să pedalezi. Aha. Și spune un cuvânt. Frumoasă, extraordinară, cel mai sexy, как говорят на телевидении, curat. Curat. Hai. Hai că deja ai trecut, trebuie vreo 70 de cuvinte. Dulceață. Hai, din mâncăruri, poate te ajut eu. Mamălâșcă. Iubita, soare. Stiluță. Așa. Tocmai te gândești cum îți dezmierzi. Minciune, asta e plăhoie slovă, da? Da, da, dacă ți-ți bace cum sună cuvântul minciună. Asta e magu prodolje, dar... Da, dacă știi, bine, nu în jurături, dar dacă știi cuvinte urâte, cum ai spus tu mai devreme, e ok să le zici.
gata, eu nu știu. Gata, adică tu, de pedalat știi mai bine decât să vorbești deocamdată în limba română. Nu e închis, gata, Artyom, n-am să te las să transpir pentru că mai e nevoie să mai avem nevoie de tine. Și pentru așa, o ultimă provocare, vrem un mic interviu blitz, că ne gândeam ce putem noi să-l întrebăm pe un coleg de-al nostru, pentru că ești un coleg de-al nostru și vrem să mergem așa, pe un interviu blitz, ne răspunzi la întrebare, dar în același timp vrem să și argumentezi. Da? Ok. Bun. Producător TV sau prezentator? Producător. Mai departe, TV sau online? TV și online. TV sau online? Sau? Sau. TV. Ok. Blondele sau brunetele? Brunetele. Dormi în pijama sau dezbrăcat? Dezbrăcat. Un milion de euro acum sau 100 de euro în fiecare zi? În fiecare zi 100. Ce superputeri ți-ai dori? Sănătate și gata. Sănătate și bani. Bun. Asta. Sex seara sau dimineața? Dimineața. Dimineața de ce? Pentru că... Pentru am puteri. Da, bă, dacă mugi, duci în mod sănătos de viață. Da. Și o ultimă întrebare, dacă ar ști, uite, că acum ai posibilitatea să faci un ultim interviu cu cineva, cu vreo vedetă, cu oricine, cu cine ai face? Я своей жизнью доказываю, что вот я хочу, я делаю. В следующем сезоне, вот я договорился, могу рассказать уже. Это многие знают, но не знают на... Хай, со штиши че доказа. Будет Хиллари Клинтон. Серьез? Кристина Агилера, да. Мы раскрывали разных звезд со всех Европы, с Евровидения у нас было. Я занимался звездами СНГ, которые были разные звезды. Сейчас понимаю, что мы всех показали. Вот у меня каждый день тоже интервью с известными, там, не знаю, экспертами, живут с крокодилами, звездами. Я понимаю, что вот нужно что-то удивлять и доказывать жителям Молдовы, что маленькая страна, ай проблеме, здоровье не сильно у тебя хорошее. Но нужно верить в то, что типа, ты можешь добиться. И вот мы о том, что вот любая звезда, политик может выйти для Молдовы, рассказать салют, hello, Молдова, и типа, я здесь, сейчас с вами я пообщаюсь. Вот это классно. Даже у нас было интервью с мамой Мэй Маск, которая доказала, что мама Маска может рассказать о себе, искать Молдова, привет, покупайте мои книги, я с вами, я счастлива с вами пообщаться. Это круто. Вот супер. Я об этом. Супер. Uite, eu deschid și eu o nouă lume odată cu tine. Și de acum a fost această convingere cu Hillary Clinton? С кем бы я хотел? С Зеленским. Просто я не знаю, где на телеканале это сделать. Есть контакты, можно договориться. Вот сейчас хотел бы поговорить, потому что много вопросов, это интересно, он дает всем интервью. Я, может, и украинскую мову я знаю, и российскую, и английскую. Și hai să te întreb, da, și român un pic, și hai să te întreb care a fost cel mai greu interviu care ți s-a dat până acum? Самый тяжелый интервью с молдавскими звездами. Потому что молдавская звезда, она думает, что она крутая. Получила 200 евро, пришла на канал, такая, я чел май секси, я чел май крутая. Я вот, мы все люди, вне зависимости, много денег, мало денег, нужно общаться наравне всегда. Потому что никто не знает, где вы будете. Я знаю богатых людей, которые вот болезнь забрала полностью. И хочу сказать, что всегда нужно выделяться. И программа кассы, единственная программа в Молдове, которая выделяется тем, что есть ведущая, которая не такая, как все. Она красивая, да, она не в типаже, то, что навязывает общество. Да. Должна быть такой, должна быть молодой. Ей 23, она еще свое вырастет. Но и о том, что нужно быть не таким, как все, кайфовать. Я уверен, что вы кайфуете. Да. И это классно, потому что быть на косточках, таких везде, а быть классной, уверенной, плюс ведущий классный, высокий, сексуальный, накачанный, и вы такая классная. Вот я об этом, хочу комплимент. Шитуешь, тари классный. Шитуешь, тари классный. Артём, я тебе благодарю за факт, что ты был президент, потому что ты акцептал провокации, потому что, в первую очередь, ты решил говорить на русском языке, и ты оставил провокат, это уимитор. И, повторяю, потому что ты ешь и ты, диферит, де ce avem Мулсубеск. Я тебе благодарю.